Я хотела бы поздравить всех из солнечной Болгарии с наступающим Рождеством. Пожелать нашей стране солнышко. Пусть Бог раздвинет серое небо, пусть будет меньше депрессии, потому что чем меньше солнышко, тем больше депрессии. И мне очень хочется, чтобы каждый нашел свое солнышко в жизни. И, как говорится, на все воля Божия, но человек над этим должен работать. Поэтому встречайте Рождество, задумывайте самые лучшие желания. И главное, чтобы солнце было внутри. Внутри, в душе. А мы поздравляем вас с Димкой из Болгарии. Кстати, собаку у нас наконец-то забрал хозяин. Боцман теперь скучает. Ну, все как обычно. Что имеем, не храним, потеряем, плачем. Так вот, чтобы не плакать, давайте улыбаться чаще.